в прошлой серии «Бедной Насти». Никитка убил Ивана Ивановича по приказу Анны. Пошли, Кристиан, в лес. Никиту найти, доставить ко мне. Ух ты, дрянь! Не смейте трогать слуг в моем доме! Горф не меньше тебя виноват. И отберу я у них именьки. Отберу. Я хочу поговорить с вами о печальном событии у Корфов. Да, печальное событие. Надеюсь, убийца найден. Вам совершенно все равно, кто убил вашего отца? Лишь бы я была виновной. Войдите. Вы меня звали, принцесса? Спала. Спала, но забыть, что хотеть спросить. Потому что я упала. Нет, вы меня очень сильно развесили. Развеселила. Так будет правильно по-русски. Развеселила. Ла. Да. Спасибо. Учи говорить меня правильно. Хорошо, принцесса. Зови меня Мари. Мари? Да? Вы хотели отправить письмо Мари? Нет. Это старое письмо от Александра. Он писать мне, я в Дармштадте, он здесь. Писать, что скучает. И тогда мы очень подружились. А потом я не знаю, что произошло. Он холоден. Холоден. Да. Очень неприятно. Сначала он писать мне очень много писем. Очень. А потом все. Это последнее письмо. Наследник сейчас очень занят. Жених моей кузина тоже наследник. Но он писать ей 1000 писем. 1000. Я знаю, что Александр вообще не любит писать письма. Если мужчина любит, он... Русский мужчина не спешит открывать, что у него на сердце. Да? Да. Наверное. У тебя очень красивое платье. Спасибо. Может, Александр не писать мне из-за другой женщины? Я не понимаю, о чем вы. Ну, Александр влюблен в другую женщину. Вы смотрите на восток, а Польша на западе. Слава богу, я знаю, где Польша. У меня был хороший наставник. Видимо, наставник был плох, раз не смог вам внушить, что нельзя опаздывать на назначенной встрече. Мы договорились встретиться в библиотеке. Больше часа назад. Простите меня. Я отвлекся. Я подозреваю, что мадемуазель Калиновская тоскует так же, как и вы. Если это вам помогает. В общем-то, не помогает.
Ты куда? Господи, как ты меня напугала. Соня, где Андрей? Я просила тебя позвать его. Где он? Прости, я пока не смогла. Не смогла или не хотела? Не кричи на меня, Лиза! Соня, ты никогда не умела врать. Ну скажи мне, почему ты его не позвала? Я искала его, но столкнулась с маменькой. Да она поняла, что ты хочешь с Андреем поговорить. Ты! И рассказать ему про пощечину. Я с Андреем не только о пощечине говорить хотела. Очень мне интересно знать, за что маменька была так сердита на отца перед его смертью. Может быть, Андрей знает. Пойду сама его поищу. Не надо, Лиза. Ты один раз тебя чуть не наказали уже. Мне терять нечего, Соня. Теперь я ничего не боюсь. Ни маменьки, ни Забалуева, ни самого черта. Ой. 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 Осторожней, осторожней. Не тесто месишь. О, Андрюшенька. Маменька, расходная книга у вас. Я ее искал. Да вот все пытаюсь после смерти твоего отца вникнуть в нее. Да все не досуг. То одно, то другое. Вот ноги разболелись. К непогоде видно, что. Вы оставьте ее мне, я разберусь. Ну что ты, Андрюшенька, разбираться-то не в чем. Все, слава богу, идет своим чередом. Ты лучше своими делами займись. Что-то засиделся ты у нас. Петербург подождет. Лиза нездорова, у Корфа недавно умер отец. Я пока останусь здесь, может понадобиться моя помощь. Андрюша, жизнь продолжается. Барона Корфа похоронили. Лиза, слава богу, в целости и сохранности. Так что отправляйся в столицу назад. Или хочешь, чтобы у тебя тоже проблемы были? Что вы имеете в виду? Да ты не знаешь, видно как. Невест теряют. О чем ты думаешь? У тебя невеста в Петербурге, да еще при дворе. Может, ты забыл уже свою невесту-то? А? Ой, да что ты делаешь-то? Ну, уродка! Мама. Да ну, Андрюш, прям лошадь бестолковая. Чуть ногу не свернула мне. Ой, спасибо, спасибо. Достаточно. Я столько не съем.
хватает. Благодарю. Я не голоден. Не хватает за столом Ивана Ивановича. Язык не поворачивается говорить о нем в прошедшем времени. Ты говорила с ним по поводу прослушивания? По-моему, сейчас не самое подходящее время. Ничего ты в мужчинах не понимаешь. Он сейчас в самом правильном настроении. Добрый, грустный и сытый. Может быть, мне тоже кусочек достанется? Кстати, Сергей Степанович, если прослушивание все еще осталось в ваших планах, вы могли бы уединиться с Анной в библиотеке? Нынче траур. Не стоит. Ну, почему же? Отец обожал сцену. Спасибо, достаточно. Я думаю, его душа будет рада встретиться с театром еще раз. Анна права. Сейчас не время. А когда будет время, Миш? В конце концов, это отвлечет Сергея Степановича. Ну, решайте сами. Я пойду пройдусь в библиотеку. Отдохну немножко. Конечно, конечно, Сергей Степанович. Принеси мне туда рюмку коньяку, голубушка. Слушаю, Сергей Степанович. У меня состоялся любопытный разговор с господином Забалуевым. Он признался в убийстве моего отца? Нет. Однако он очень забеспокоился, когда узнал, что мы больше не подозреваем вашего управляющего. Карл Модестович, вне подозрений? Извините, забыл вас известить. Ты забыл или решил не говорить? Господа, я необычайно рад вашему появлению, но в следующий раз соблаговолите предупреждать о своем визите. Это капитан-исправник, представитель власти, прошу заметить, так что тут не до церемоний. Вы нашли убийцу? Нашли. Кто же он? Вы, милостивый государь. Вы арестованы, господин Корф. Собирайтесь. Спасибо. Что ж ты выпил все, а мне ничего не оставил? Это в каком смысле? Это монолог Джульетты в склепе над бездыханным трупом Ромео. Над трупом? Ну, это все-таки надо предупреждать, милая. Не пей вина, Гертруда! А это что? Это Клавдий из Гамлета. А, из Гамлета. Ну, я понял, что не Офелия. Я пить хочу. Пить. А это сама Гертруда. Ты что? Ты встань! Да встань! Встань! Ты встань! Ты что сейчас? Пойду кто-нибудь! Ты с ума сошла? Вам понравилось, Сергей Степанович? Что понравилось? Как я играю. Что, ты играла? Карл Модестович говорил, что на сцене я выгляжу куда лучше Анны. Карл Модестович. Карл Модестович. Ты полоумная. Но вы же сами позвали меня в библиотеку. Я думала, на прослушивание. Какое тебе прослушивание? Какое?
чтобы пригласить в театр. Разве Анна вам ничего не говорила? Анна? Это ты придумала все это, чтобы попасть в театр? Конечно. Я еще из Сумарокова знаю. Сумарокова не надо, Шекспира достаточно. Насмешила. На вот, купи себе конфету. Куда же вы? А я пойду. Скажи барину, что я пошел прогуляться, а то не равен час еще один талант заявится. Ну, погоди, Анна. Ты мне за это заплатишь. Не пугайся. Кто вы? Приятель твоего жениха. Что вам нужно? Я сейчас позову людей. Не надо никого звать, послушай меня. Я же сказал, послушай, а не ори. Тебе не мешало бы знать пару любопытных вещей о твоем будущем супруге. Так что собирайся в Петербург, Андрюша. А то невеста уж заждалась, наверное. Маменька, а разве не вы мне говорили, что вам не понравился Наташин приезд без приглашения? О приличиях толковали. О приличиях Андрюша всегда должен помнить. Но я внимательно пригляделась и вижу у вас с Наташей настоящее чувство. А, Таня, ну что ты делаешь-то? Осторожней. Ой, мне бы столько свободы, сколько у нынешних барышень. Я бы со своей красотой столько бы дел навертела. Не сомневаюсь, маменька. Приличия полетели бы ко всем чертям. Ой, Господи. Нет, ну, когда девушка любит и не скрывает своей любви, это вызывает только умиление. А вот когда как вор... Ночью, да в постель в чужую. Вот тогда стыд и срам, Андрюшенька. А мне кажется, большего срама, чем родную дочь под замок посадить, и придумать сложно. Она же материнских слов не понимает, Андрюш. Тогда и под замок. Неблагодарная. Ой, ну Татьяна! Уходи отсюда. Простите, Марья Алексеевна. Уходи, убирайся немедленно. И не попадайся мне на глаза. Ой, Господи. Так хватанула, аж прям что-то хрустнуло. Я не понимаю, что ты маешься, Андрюша? Или тебя уже не манит в Петербург? Прошла, значит, любовь-то, что ли? Нет, маменька, не прошла. Ну так тогда и не тяни время. Потеряешь невесту. Андрюшенька, ну иди сюда, мальчик мой. Мне же кроме твоего счастья ничего не нужно. Вы правы, маменька. Пойду собирать вещи. И кто же натолкнул вас на подобные домыслы? Неужели своим умом дошли? Там разберутся, домыслы это или факты. Владимир, что происходит? Мы присутствуем на спектакле, поставленном господином Забалуевым. Жаль, Сергей Степанович вышел. Он большой любитель драматического искусства. Где доказательства, что Владимир Иванович виновен в смерти барона? Доказательств у нас много. Князь, а вы что, намерены воспрепятствовать правосудию? А это не правосудие. Нельзя голословно обвинять человека в убийстве. Извольте. Доподлинно известно, что яд, которым был отравлен Иван Иванович, был привезен из Индии. Доктор Стерн сообщил нам об этом, как только изучил его. Я знаю. Но при чем здесь Владимир Иванович? А Владимир Иванович, как вам хорошо известно,
Несколько раз путешествовал по Индии. И кое-что оттуда мог привезти. Кроме того, он один всегда свободно подходил, мог подойти к графину с любимым бренди Ивана Ивановича. Это просто бред. Нет. Это называется излагать факты. Совершенно верно. Излагать факты. Интересно, какие мотивы были у Владимира Ивановича для убийства? Все знают, что он любил отца. Любил. О их постоянных распрях с отцом было известно, простите, всей округе. Да и причины этих ссор тоже хорошо известны. Знаете, настоящим убийцей может оказаться кто угодно. Даже тот, кого меньше всего подозревают. О чем вы? Перед смертью отец хотел переписать завещание и все свое состояние оставить вам. Я тоже был удивлен. Если не сказать больше, раздавлен. Однако отец не успел составить новый документ. Он очень вовремя. Прости, Господи, умер. Так что, возможно, я не хочу, чтобы убийцы моего отца нашли. Поздравляю, господин жандарм. Более удобного козла отпущения вам не сыскать. Оставьте. Неужели вы в самом деле думаете, что я сбегу? Владимир, это же безумие. Ты не можешь позволить себя так просто арестовать. Господа, это же очевидная ошибка. Князь Репнин, вы мешаете законной власти. Я вынужден буду? Действительно, Мишель. Не стоит мешать предводителю уездного дворянства арестовывать опасного преступника. Надеюсь, у него есть веские основания для этого, как ты сказал, безумия. Есть. Есть. Стойте. Ты не хочешь отвечать на мой вопрос? Это тайна? У меня нет от вас тайн, принцесса. А мне кажется, что все от меня что-то скрывают. Все смотрят странно. Я всю ночь думала, что Александра другая женщина. Поэтому он холодно. Думаешь, это правда? Мне кажется, что только сам Александр сможет ответить на столь сугубо личный вопрос. А можешь у него спросить от меня? Может быть, лучше вы спросите у него? Нет, мы не близко знакомы, чтобы делиться секретами. Так, может быть, дождаться, когда вы сблизитесь? Правильно. Прости меня. Я тебя совсем замучила. Ну, Александр мне дорог. И я хотеть знать. Я понимаю. Конечно, когда любишь, то хочешь знать все о человеке. Ты тоже любишь? А кто этот счастливый мужчина? Надеюсь, что он тоже сейчас несчастлив. Почему? Потому что он рассердился. Мы поссорились, я уехала. И мы больше не виделись. Но тогда надо ехать за ним быстро. Я умею сама, которая ведет карета. Ну! Кучер? Да! Когда любишь, можно быть слегка сумасшедшей. И даже не слегка. Да! А ты меня
ты меня познакомить с этим мужчиной? Сочту за честь. Надеюсь, что он вам понравится. Он похож на Александра. Ну, я не так близка с наследником, чтобы сравнивать их. Да? Да. А мне кажется, что вы с Александром друзья. Ну, хоть ты не знать его близко и не уметь спросить, а вот другая женщина. Я хочу, чтобы ты помогла мне. Конечно. Помоги мне узнать его лучше. Хорошо, Мария. Скажи, что мне сделать, чтобы он был как раньше в Гессен-Дармштадте? Я думаю, что вам бы хотелось, чтобы Калиновская думала о вас так же часто, как и вы о ней. Да не должна она страдать. Ей надо перестать думать обо мне. Вы просили принцессу Марию приехать в Петербург. А почему вам не попытать счастья с ней? Я пытаюсь. Я осушал ее слезы, когда она была несчастна. Я пытался стать ее другом. Ей нужен больше, чем друг. Она приехала к будущему мужу. Я знаю. Знаю. Но ведь сердцу не прикажешь. Мне кажется, что она обо всем догадывается. Да, началась взрослая жизнь. Ваш отец считает, что женщину можно любить, но всю страсть следует отдавать своей родине. Если бы моим воспитанием занимался отец, я бы изучал только военные науки. Но размышляя о войне, не узнаешь, что такое любовь. Саша, родину надо защищать. Это твоя жена и твоя любовница. Он не так уж и не прав. А я не хочу думать о войне. Я хочу думать о любви. Господин Забалуев, я правильно поняла, что главная улика – яд? Да. Причем, прошу заметить, улика достаточная и убедительная. Вы совершенно правы. Владимир Иванович действительно побывал в Индии. И они с Иваном Ивановичем часто спорили. Это правда. Наконец-то в этом доме я слышу разумные речи. Сударыня, я чрезвычайно ценю ваше желание подтвердить мою правоту, но нам надо идти. Однако есть одно «но», господа. В Индии побывал не один Владимир Иванович. А кто же еще? Вы. Что? Вам смешно? А мне вот совершенно не смешно. Откуда у вас этот хлыст, господин Забалуев? Я видела эти узоры в книге, которую привез Владимир из Индии. Вынужден вас разочаровать, сударыня. Этот хлыст я купил у цыган. Если цыгане могли привезти вам из Индии хлыст, то они могли привезти вам с таким же успехом и яд. Что вы имеете в виду? Это неслыханно. Всем известно, какое активное участие вы принимали в тяжбе по поводу поместья. Ведь княгиня Долгорукая пообещала его вам как часть приданого Лизы. Ну и что? Ну что это не повод для убийства. И когда я мог это сделать? В тот день, когда отравили Ивана Ивановича, вы могли совершенно свободно войти в
в библиотеку. Господин Забалуев, предупреждаю, если выяснится, что вы имели отношение к смерти отца, скрыться вам удастся только в могиле. Простите, сударь, но эта дама права. Против вас не меньше улик, чем против барона Корфа. Ступай. Ступай. Уверен, что в скором времени убийца себя обнаружит. Я этого так не оставлю. Я доберусь до правды. Я... Зачем вы это сделали? Почему не позволили меня арестовать? Потому что я знаю, что вы невиновны. Я не заслуживаю вашего доверия. Но спасибо вам. Я буду рада помочь вам. Хотя я не знаю Александра достаточно хорошо. Тогда скажи, что знаешь. Он удивительный. Он очень верный друг. Да, если кто-то обидит его друга, он обязательно заступится, даже если будет какая-то опасность. Недавно он рисковал жизнью из-за друга. Он очень добрый, мудрый, умный, очень красивый молодой человек. Ты его много знаешь. Ты его сама не любишь? Нет. Но я была бы счастлива, если бы он был моим другом. А как он к тебе относится? Он видит в тебе только друга? Самые сладостные воспоминания юности – это воспоминания о тех мгновениях, когда сердце страдало. Такие мгновения трудно назвать сладостными. Страдание приближает человека к Богу. Да, что стало бы с нами, если бы мы были лишены сердечной боли? Мы превратились бы в червей? Но мы с вами не черви, мы люди. Василий Андреевич, я рад, что вас посетило вдохновение. Александр Николаевич, скоро в ваших руках окажется российская корона, власть. Я не улавливаю ваши мысли. Оставьте любовные страдания позади. Закройте прочитанную книгу и откройте новую. Считайте, что я вам преподал еще один урок. А свои печали оставьте здесь. Ненадолго. Если не будешь кричать, я тебя не обижу, а расскажу кое-что про твоего жениха. Как вы попали в наш дом? Это не важно, слушай меня. Для начала отпустите руки. Я же сказал, слушай. Невероятно. Меня только что обвинили в убийстве. Ой, уже. Кто? Что умер? Кто? Иван Иванович, кто? А его воспитанница обвинила в убийстве меня. Вы убили его? Да нет,
Барон убил его собственный сын. Я пришел его арестовывать. Ой, да нет, я не думаю, чтобы у Владимира поднялась рука на собственного отца. Да какая разница, если сын будет сидеть в тюрьме? Нам будет проще уладить вопрос с поместьем Корфов. Марья Алексеевна, я ведь стараюсь о нашей с вами выгоде. Ой, я боюсь, что я вас должна совершенно разочаровать, окончательно. Вот, ну посмотрите. Что? Мой муженек. Ну вот, на запись. Посмотрите. Вот же она сделана. Запись о выплаченном долге. Не может быть. Ну что, черным по белому написано. Долг выплачен. Ой. И главное, страницы-то все прошиты и пронумерованы. Может, печь ее? Подозрительно, если книга исчезнет вдруг. Особенно теперь, когда Владимир потребовал сам лично взглянуть на нее, убедиться. Может, ножичком почистить? Да пробовала. Заметно. Моя двоюродная тетка свой возраст в документе на 10 лет убавила. Помнится, сырой картошкой выводила. Господи, боже мой. И что, вот и незаметно? Муж до сих пор не знает. Ловкая у вас тетка. Что случилось? Нет, ничего. Дорогой Андрей Петрович. Кажется, вы говорили, что больше никогда не зайдете в мою комнату. Зачем мне писать, если я здесь? Надолго ли? Разве вы не попрощаться пришли? Ты же знаешь, я должен уехать. Я буду скучать по тебе. Да уж. Андрюша. Мы должны забыть друг друга. Я забуду. Обещаю, и больше никогда о тебе не вспомню. Я тоже никогда не буду вспоминать о тебе. Натали? Я рад, что вы здесь. А где принцесса Мария? Она вышла на минуточку, я могу позвать ее, если хотите. Нет, нет, я, собственно, вас искал. Я к вашим услугам, ваше императорское высочество. Я только что говорил с Жуковским, и он сказал мне, что я слишком серьезен. Он считает, что мне надо развлечься. Вот и подумал, что развлечься мне лучше всего в вашей компании. Не очень-то получается. Но у тетки-то моей получилось. На 10 лет себе возраст убавила. Ну, когда это было-то? Может, чернила были похуже? Или картошка получше? Да голландскую нужно. Ой, Господи. У нее клейкость лучше. Где же ее взять-то голландскую? Ну-ка, подержите как следует. Сейчас мы ее... Маменька. А чем это вы тут занимаетесь? Разве этот документ недостаточная причина, чтобы Анне была выгодна смерть барона? Я должен перед вами извиниться. За что? Я считал вас
робкой, беззащитной. Но разве сила женщины не в ее слабости? Какими бы ни были наши отношения с Владимиром, я бы не хотела видеть его в тюрьме и кандалах. К тому же я уверена, что он невиновен. Надеюсь, однажды мне предоставится возможность вступиться за вас, как вы вступились за Владимира. Но я же уже говорила вам, мне не нужно, чтобы вы обо мне заботились. И вы были правы, но я ничего не могу с собой поделать. Вы хотите заботиться обо мне? Я хотел бы, чтобы мы заботились друг о друге. Разве не так поступают влюбленные? Вы хотите сказать, что любите меня? Ужасно, да? Не очень. А что, если я скажу вам, что люблю вас? Я думаю, я смогу это пережить.